Убоялся си превзначение суетного чевгомудрии, яко истинный смирение образ умысленно си бежать в пустыне неизведанное, страх и радости исполнился, и припад честных твоих стопах, в умилении сердца возопи, сердцитель Богу, аллилуйя. Радуйся, источник Бога вдохновенных мужчине, радуйся, хранящий забытых умиления, радуйся, одушевленная стяжатель Господня. В ночи свет верия блистатя, и три мужа в одеждах светлых предсташа пред тобою, мир тебе дарующий, повелевающий, да устроишь и там обитель иноческую, и в ней храм во имя Святой Троицы. О великий, преславный чудотворче, преподобный отче наш Александре, милостивно прими сие малое моление наше. Уже слыши, как Бога, сего Авраам не сотворил. Вытворите дела отца вашего. Господи, ищи молимся, и Христа наша власти, и мой извиня. Сделаны той же бригадой мастеров под руководством Михаила Мышкова, которые расписали и Преображенский собор. Эти росписи вы уже видели. Ну что ж, здесь сюжеты из жития святых праведных Захария и Елисавета. О Магарину и своим ученикам, о Малинину своим ученикам. Идем дальше.